Есть заболевания, связанные с нарушением сна, например, апноэ, когда человек во время сна храпит и перестает дышать. Он может сам не замечать этого. Этот симптом проявляется тогда, когда он чувствует постоянную усталость, когда он засыпает посреди дня, когда он засыпает за рулем, или когда он находится на какой-то лекции, слушает других людей, ему становится тяжело сконцентрироваться. Это первые симптомы такого заболевания. И об этом симптоме, об этом заболевании в первую очередь могут узнать люди, которые рядом с тобой. Жена или супруг, или дети, которые видят, что человек храпит, видят, что он перестает дышать, потом вдруг начинает дышать глубоко во время сна. Это признаки так называемого синдрома апноэ.